Сегодняшний вечер благотворительный. Вы можете стать участниками восстановления полноценного набора колоколов Спасского храма города Иркутска. Спасский храм. Это храм, в котором службы совершаются с 1710 года. И служили в нем все святители земли Иркутской. Давайте, как и при святителе Сафроне Иркутском, общими усилиями вернем подлинную красоту и мощь колоколам Спасского храма, призывающим иркутян прославлять нашего Спасителя, Господа и Бога Иисуса Христа. В фойе театра, где находятся кассы, с обеих сторон расположены ящики для сбора пожертвований на приобретение колов для Спасского храма. Ну а завершает наш праздник Александр Ипполитов, руководитель школы звонарей, благовестник города Иркутска. Но мы не прощаемся с вами, а говорим до новых встреч!